Питання програми економічного та соціального розвитку міста розглянули на засіданні виконавчого комітету Слов'янської міської ради. Події в країні і регіоні вплинули так, що програмне завдання виконано лише на 45,9%. Зменшення обсягів виробництва характерно для всіх підприємств міста. Лише обсяги виробництва електроенергії зросли. Порівняно з минулим роком, ця цифра збільшилася на 8%. Різко збільшилася задовженість по платі. по стані на 1 липня текущого року на економічні. активных предприятиях задолженность составила 3 миллиона 941 тысячу гривен. К сведению на начало года задолженность составляла 866 тысяч гривен. Недополучили заработную плату 2255 человек в среднем по 1748 гривен. По состоянию на 1 июля текущего года на учете в центре занятости находилось 1233 незанятых граждан города. В том числе 1203 человек имели статус безработных. Нагрузка на одно свободное рабочее место составляло 62 человека. Уровень официально зарегистрированной безработицы на конец отчетного периода составляет 1,45%. Всего из 330 мероприятий запланированных программой выполнялось 128. Реализация мероприятий и задания программы продолжается. Підготовка до опалювального сезону знаходиться в стадії завершення з 36 котельних до сезону готові 35. На одній ведуться будівельно-ремонтні роботи. Учбові заклади готові на 100%. Опалювальний сезон планують розпочати 15 жовтня. Предприяттям, які представляє условия теплоснабження, почати етапіти сезон з 15 октября 2014 року. В случае снижения температуры воздуха до плюс 8 на протяжении трех суток подглачивать теплоносителя в жилые дома, детские садики, школы, больницы и другие лечебно-диспансерные учреждения осуществить с 1.10.2014 -го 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 года. Для граждан, проживающих в домах с индивидуальными системами отопления, с использованием природного газа и не имеющих приборов учета, газа начать отопительный сезон с 1 Тоже октября 2014 тисячі лікувально-діагностичний процес у слов'янську проводиться у плановому порядку. Обсяг медичної допомоги відповідає потребам. Тим не менш, медичні установи все ще мають потребу у персоналі. Особливо відчувається нестача медичних сестер хірургічного профілю. Медицина... работает. Интенсивно ведутся ремонтные работы в поврежденных зданиях. Больше половины объема выполнено ремонтных работ на крыше главного корпуса городской больницы имени Ленина. Закончена замена оконных блоков на трех этажах родильного дома. Сейчас интенсивно ведутся внутренние работы. И стараемся изо всех сил, насколько это возможно, запустить в работу здание родильного дома в первых числах октября очень нам этого хочется. Ведется ремонт на крыше амбулатории номер один Центра первичной медико-санитарной помощи по улице Юных Коммунаров, 85. Часть окон уже заменена в корпусе, стационарном корпусе городской детской больницы. Одним словом, здания лечебных учреждений возрождаются. Славянская скорая, станция скорой медицинской помощи была еще в середине июля месяца, было выделено 6 машин. Эти машины на станции, но эксплуатировать мы их, к сожалению, не можем из-за того, что не завершен процесс регистрации машин. Очень сильно затянулся этот процесс, потому что регистрация проводится в Мариуполе, машины находятся здесь. Но я надеюсь, что этот все-таки процесс скоро закончится, и машины смогут работать.